Всем привет! В сегодняшнем видео рассмотрим такую часто встречаемую неполадку на блоках питания, как писк, свист, ну и такие вот посторонние шумы, так скажем. Итак, вот наш пациент, скажем так, номер 2. И что же с ним не так? Здесь он уже идет на 400 Вт, уже помощнее, но при подключении в сеть он пищит. Сейчас покажу вам этот дефект и будем разбираться. Включаю к сети. Надеюсь, вам слышно. Ну, то есть это явно, электролит. Будем выяснять какой, либо какие. Потому что отключая сеть, когда мы отключили, он разрядился. Давайте разбирать и смотреть, что там у нас внутри. И, как всегда, разобрав, делаем визуальный осмотр. Вот здесь есть места, которые сильно грелись. Так, визуально ничего не заметно, чтобы было понятно, какой из электролитов спученных нету. Но будем включать и прислушиваться, откуда именно этот писк идет. Подключаю. И примерно сейчас буду выявлять, где он. Примерно хотя бы в каком узле. Подключаю к моему тестеру. И сейчас проверю, есть ли вообще даже тот самый режим ожидания. Вот сейчас он появился. За кадром я уже тоже проводил эксперимент, чтобы примерно выявить, в каком узле есть вот этот конденсатор, который пищит. Мы подключили, значит, к тестеру. Опять-таки за кадром я подключал, не было стендбая, но на камеру он решил появиться. То есть конденсатор один проснулся, ожил, так скажем. Именно по линии стендбай. Соответственно, я делаю вывод, что где-то в линии вот ожидания у нас и есть вот этот конденсатор. И давайте давайте тогда выпаю все и проверю их, эти конденсаторы. Вот он, наш первый пациент на 4,7 микрофарада, 50 вольт. Ага. И он нам показывает 14 Ом ESR и потерю в 7,6%. Но я также проверю и все остальные. Ну что ж, выпаял я электролиты. Вот они вот здесь. Все вот, что идут по линии стендбай, и даже соседние. Они все просто... Сейчас я вам покажу, какие значения они имеют. Вот берем эти маленькие. 5,7 Ома, потеря 5,3%. Следующие. 7,8 Ома, 4,4% потерь. Дальше. 15 Ом ESR и потери 7,6%. Следующий. 0,11 килоома ESR и потери 6,2%. Следующий. Сопротивление 55 Ом. Дальше поехали.
19 Ом, потери 14%. Так что этому блоку питания очень сильно досталось. И буду проверять все электролиты. Ну, потому что ему досталось. И тут просто каждый второй он имеет... Это каждый имеет просто... Какой тут второй? Каждый имеет повышенную, то есть сопротивление. И, соответственно, все вот эти вот я тоже проверю. Но это уже будет за кадром. Перепаял конденсаторы. Ну и сейчас буду подключать и тестировать. Заменено их было 6 штук. Все они вот находились вот в этих местах. То есть и по цепи дежурки, и здесь, с другой стороны. Еще у меня такое есть рекомендация. Отпаивайте вот этот выключатель, дабы человек, который не знает, не переключил и не вывел из строя блок питания. То есть это с 230 на 115. Подключил к сети, как видите, да. То есть здесь у нас режим ожидания, уже писка нету никакого. Подключил небольшую нагрузку в виде CD-ROM. Для чего? Это сделано для того, чтобы действительно убедиться, что писк был, что писка нету и с нагрузочкой, да, даже небольшой. Ну давайте вот включаю. Все запустилось, все работает. И чтобы не быть голословным, вот я подключил его к своему рабочему компьютеру. Идет загрузка, то есть все подключено. И вот на стадии съемок я заметил такую вещь, что вентилятор на процессоре у меня не крутился. Такой было как такой скрежет. И я заметил, что провода лежат на вентиляторе, и, соответственно, вентилятор не крутился. Но, благо, компьютер работал в таком режиме недолго, потому что вовремя это выявилось, скажем так, что, ну, такой скрежет появился. Я заметил, что провода именно на вентиляторе. Но блок питания продолжает работать, компьютер также продолжает работать, процессор не перегрелся. Ну, все закончилось благополучно. Будьте внимательны, когда проводите такие тесты, потому что человеческий фактор никто не отменял. Видите, от этого все работает, не пищит, нету писков никаких. Вот оно все загружается. Система работает, блок питания рабочий. Подведем итоги. Как вы видели, этому блоку питания очень сильно досталось, так как большая часть электролитов были высохшими. Почему это произошло? Ну, скорее всего, эти компьютеры, они же были офисники, их обслуживали раз в 5-10 лет, это в лучшем случае. Ну и поэтому он работал, продолжал работать, и никто внимания не обращал, на то, что там пищит, там, наверное, в офисе-то я особо не услышишь. Поэтому при некоторых вздувшихся конденсаторах, либо при пищащих блок питания продолжал работать. Может быть, не так качественно, но нагрузки там не было, поэтому он себя не проявлял. Но в один прекрасный момент какой-то из электролитов вышел из строя, и компьютер перестал уже включаться. Стоимость такого ремонта маленькая, так как заменить электролиты
Это купить даже если на Китае заказать, если есть время подождать, это будет стоить дешево. Если же купить в радиомагазине где-то в своем городе, ну чуть-чуть подороже, но тем не менее это обойдется не так дорого. Можно, если делать для себя, либо если уверены, взять с бэушных плат, например, очень хорошие идут с японских мониторов. Там очень хорошие электролиты. Даже спустя там много лет они делали качественно. Поэтому вот такой был сегодня ремонт. Всем спасибо за внимание и до встречи в новых видео. Всем пока-пока.